Здравствуйте, это магазин «Первый бытовой», Ленина, 136, цокольный этаж. Видео по холодильнику Стенол. Высота у него 1,90 м. Трехкамерный холодильник. Выглядит достаточно хорошо. Чистенький, беленький. Вот такие вот у нас морозильная, холодильная камера. Третий отсек под овощи. Цена у него всего лишь 9800 рублей. У него система No Frost. То есть размораживать его не нужно. Приходите, ждем вас на Ленина 136, магазин «Первый бытовой».